большой привет. Думаю, что сейчас начну снимать видео, посвященное нашему дому, нашей стройке. И думаю, что в этом году это будет заключительное видео на эту тему, потому что муж уезжает в командировку, и родители тоже занимаются своими делами. В общем, все это пока откладывается. И думаю, что будет, конечно, начинаться потихонечку что-то делаться, там октябрь, ноябрь, но это не будет таким чем-то глобальным, какими-то большими изменениями. Потихоньку, помаленьку. А сейчас я вам покажу, что уже мы сделали, потому что, я не знаю, я радуюсь каждому новому прибитому гвоздю, каждой новой плиточке. Вообще я обожаю ремонт и все, что с ним связано, несмотря на все трудности и проблемы, которые в процессе него возникают. Вот. Но мне кажется, конечно, много чего поменялось. Вот. Но сейчас я вам покажу и себе оставлю на память, что у нас здесь произошло. Я вообще в восторге. Вот мы с вами, как всегда, заходим в прихожку. Вот она, наша прихожка, наши батареи. Отопление уже, то есть, так как муж уезжает в командировку, и дом нельзя оставлять без отопления, он уже поставил на место батареи и уже запустил газовый котел. Вот, все как-то опрессовка прошла, все нормально работает, все хорошо, то есть начнутся холода, мы просто запустим отопительную систему, и можно будет спокойно держать на минимуме дом, прогрев его какой-то, чтобы, ничего здесь не поломалось, и потихоньку дом просушивался, или сушился, как правильно сказать. В прихожке, вот эта стенка, она отштукатурена, здесь стенка с арочкой частично отштукатурена, в общем, нет, она не доштукатурена, это тоже ничего не доштукатурено, а вот эта стенка, и она и отштукатурена, и отшпаклевана, потому что здесь вот у нас висят батареи, и я не помню, но кажется, даже отшкурена. Вот, это то, на чем мы остановились. Вот, конечно же, наша ванна. Конечно же, моя прекрасная ванна. Здесь у нас уже висит и полотенцесушитель, и раковина стоит, и душ у меня уже здесь. И частично есть затирка. То есть нижней части еще ничего не затерто. Это я буду в процессе, наверное, осенью потихонечку приезжать по мелочи и заниматься затиркой. Вот. В общем, вот он поддон, папа мне его выложил, я вообще в полнейшем восторге, мне так нравится, она у нас маленькая по площади ванная, но как-то так все круто смотрится, я не знаю, может быть, потому что это мое, и я просто испытываю дичайший восторг. Вот здесь еще у нас будет зеркало. Я посмотрела, где-то 40 сантиметров в ширину и в высоту, я думаю, где-нибудь метр. То есть я хочу его большое, чтобы как-то отражалось, создавалось больше пространства, было, чтобы визуально увеличивалось. Вот. Все это место. Здесь стена еще не готова, здесь она будет штукатуриться, шпаклеваться, и здесь мы поклеим обои. Вот. В общем, вот такая вот красота. Видно, да, вот здесь вот уже есть затирка. Сейчас я вам покажу, вот она, вот такая вот она. У нас затирочка. А здесь, конечно, еще никакой затирки нету. То есть пол, все, потихоньку. С маленьким ребенком, сами понимаете. И вот здесь вот у нас встанет стиральная машинка. Открываться она будет вот туда вот. То есть загрузка будет идти. Я не знаю, как я вот это буду думать, декорировать или оставить уже интро. В общем, не знаю. Конечно, бы мне хотелось, чтобы этого не было. Но как получилось, так получилось. Может быть, я поставлю сюда какую-нибудь корзину для белья тканевую, чтобы это так сильно, не било мне по глазам этот адический визуальный шум. Не знаю, посмотрим. Вот здесь тоже что-то я затупила, не знаю, то ли мы не нашли, то ли что. В общем,
это все замазкой сделано. В принципе, если не приглядываться, я не сильно это вижу. Вот, оно не сильно как-то меня печалит, потому что вот здесь вот мы нашли эти, как бы, тарелочки, назовем их так. Но вот все работает, это вообще шикарно. У нас теперь здесь есть вода. Ну, вы понимаете, я в восторге. Вот эти вот штучки, они не подходят сюда. Я не знаю, откуда они у нас появились. Но вот сюда они не подходят вообще никак. Вот. В общем, эта плитка еще, она абсолютно такая же. Это еще в туалет, потому что в туалете у нас ничего не сделано. А в туалете у нас, ну как, ничего не сделано, я вам соврала, нагло соврала. У нас положен пол в туалете. Ну вот, и тут вот вода для туалета, слив, вот так вот. О, вот это мой камин. Здесь еще доделается, когда переставляли, немножко тут отлетела плиточка. Вот, уже поставили здесь у меня ребята розетку. Вот, это все вот так вот будет выглядеть. Сама столешница, она еще не прикреплена, и она немножко сюда будет выдвигаться. В общем, я много чего не рассчитала. Мне казалось, я такая молодец, я все рассчитала, но нет, я нагло соврала. Вот, я сама себе, наверное, в первую очередь соврала. Ну, блин, когда ты делаешь такие вещи в первый раз, ты делаешь их как-то, ну, честно говоря, наобум. Вот. Здесь, конечно, еще доделаться будет куча всего, потому что вот столешница, сейчас уберу картонку, она мне мешает. Столешница, она будет еще вот сюда вот так вот выдвигаться, чтобы вот с этим выступом она стояла вровень. И вот здесь вот, ну, на достаточно такое большое расстояние нужно будет докупать брусок, сюда его это прикручивать, также зашпаклевывать, покрывать лаком, чтобы это все смотрелось прилично. И, наверное, в этом, ну, брусочке нужно будет сделать отверстие, чтобы оно прям подходило вот под, ну, как бы под выемку розетки. Вот. Ну, как бы там ни было, да, как бы, мне очень нравится наш камин. Я его представляла себе другим. Я думала, что он будет выглядеть иначе. И он немножко несуразно смотрится. Ну и ладно. Это делать впервые. Это делал мой муж. Это просто прекрасно. Вот. И вот здесь, конечно же, это все еще будет это то, что спил был. И здесь я буду краской все это убирать, чтобы в глаза это все не било. Вот. И я все равно его очень люблю. Вот, потому что муж вообще считает, что это бред, сивой кобылы, и нафиг оно надо, но он мне его смастерил, очень сильно ругался, ему не нравился этот процесс, но он это сделал только потому, что очень сильно его просила я. Наверное, вот в таких мелочах ты понимаешь, что такое быть в семье, что такое быть, не знаю, там, замужем, что такое, главное, быть любимой. Потому что, ну, я не знаю, мне кажется, исполнять какой-то бред для человека, который тебе до лампочки, не особо-то и хочется. Вот. Это сейчас наша кухня выглядит вот так вот она. Здесь уже тоже фартуки, все затерто. Вот, как бы, все видно. Вот, здесь уже все, я вроде говорила, все стены здесь отштукатурены, отшпаклеваны и отшкурены тоже. Вот, товарищ, который уже работает вовсю, то есть подает воду, может греть нашу кухню. Здесь уже как бы это проход в подпол. Вот, и здесь у нас уже висит вот такой товарищ, водонагреватель. То есть, ну, горячая вода у нас в ванной будет обеспечиваться только водонагревателем. Вот, то есть, а здесь, на кухне, ее будет обеспечивать котел. Вот. Это унитаз, который еще не поставлен. Вот, ну, в общем, вот так вот это все выглядит. Детская комната, здесь ничего не поменялось. Часть дерева ушла. Часть ламината ушла. Купили малой на это лето бассейн. И, я не знаю, мы один раз вроде бы этим бассейном воспользовались. И то это было столько слез, столько расстройств. И, в общем, даже вот, ну, видимо, уже на следующий год.
Вот. А вообще, как бы, ну, мне кажется, он вообще классный. И для ребенка искупаться. Ну, думаю, ладно, на следующий год, значит, он у нас будет. Вот. Все это у нас тут вот дерево сплошное. Одни стройматериалы. Это зал. Здесь, конечно, стало невероятно свободно. Это стоят наши двери. Красавицы. Здесь у нас стоит столешница, которая пойдет на кухню. Вот этого товарища куда-нибудь унесут потом. Ну, наверное, уже в следующем году. Вот. И вот тут вот стоит стол, который муж категорически против куда бы то ни было выкидывать. И за этим столом, если мне не изменяет память, занималась и моя свекровь, и как бы муж с братом. И я так подозреваю, что, наверное, когда-нибудь я его отреставрирую. То есть я смотрела много роликов, и понятно, что это будет свободное время, спокойно. Попервой, как бы, я просто его весь отмою, приведу в порядок. Потом, когда дойдут руки, я уже его буду шкурить, обезжиривать, грунтовать, красить. То есть, ну, буду пытаться давать ему вторую жизнь, потому что такой темный цвет, он, ну, меня категорически еще не устраивает. Вы представляете, здесь даже есть вот, ну, стекло такое, и вот под ним фотографии. Ну, просто мне всегда казалось, что это уже давно ушедшая, канувшая в лету, не знаю, традиция какая-то. Ну, в общем, нет, вот я с ней вживую столкнулась. Вот, необычно. Ну, вообще, конечно, качество стола шикарное. Ну, я не люблю советскую мебель, я ее не понимаю, я не ценитель. Но, в общем, это откуп. Старые шкафы мы выкинули, которые были у свекрови. Но вот стол муж категорически отказался, так что он будет с нами. И самые большие и огромные изменения за этой дверью. Очень много с ней проблем было. Вот папа ее установил, и она несколько раз съезжала. В общем, ее переустанавливали, наверное, раза два. И съезжала, вы знаете, самое удивительное, вот эта штука. Из-за нее, короче, все полностью дверь не закрывалась, царапалась. Я ее еще не отштукатурила, а ее нужно штукатурить. То есть вот здесь нужно будет заштукатурить вот эти вот дырочки, все, что было. Вот здесь, видите, всякие косячочки тоже, их, потому что когда закрывали, то есть она когда поехала, стали закрывать через силу, и очень много, как это называется, поцарапали, вот эти вот штуки нужно будет, вот это вот самый первый косяк, его тоже нужно будет зашпаклевать. Вот она, наша дверь, и мы с вами заходим в комнату. Наверное, это сдохлая муха, она давно уже там мумифицируется. Вот, вот так вот выглядит наша акцентная стена. Вот. Это тоже какая-то дверь. Я не знаю, почему она тут одинокая такая стоит. Вот, мы заходим. Вот так. Это у нас огромный шкаф. Сейчас я здесь все поставлю, потому что там, видимо, ковырялись у нас. Вот так вот. Вот это наш огромный шкаф. Каждая створка по 80 сантиметров. Вот. Туалетный столик. Он очень маленький, компактный. Здесь я закажу отдельно вот такое вот огромное зеркало, вплоть до светильника. И вот эти полочки, я хотела здесь их 4 штуки. Книжные, но меня отговорили, и, в принципе, наверное, и правильно. До верхних полок я без лесенки вообще бы не могла дотянуться. Здесь потолки у нас 2,75, то есть, ну, не маленькие. Вот, ну, как бы это не, как сказать, некомфортно, неудобно, непрактично. Вот, мой рост не настолько высок. Вот, здесь у нас осталось пространство,
Почему оно осталось? Я исходила из размеров листов, которые готовые, и так было дешевле. И это пространство, оно все равно у нас заставится. Здесь будет стоять гладильная доска, сушильная доска, в общем, все это. Пока здесь стоит сетка. А что это за стекло? Я не знаю, что это за стекло. Это поддон в ванну, это жаростойкое стекло. Вот. Сейчас. Здесь вот у нас вот так вот. Вот такие отсеки. Здесь что-то длинное хранить, здесь что-то внизу сильно масштабное. Вот. Это у нас здесь стулья стоят на кухню. Икеа. Вот. Это пока то, что стоит. Здесь у нас будет, конечно же, гири, гантели. Вот здесь у нас просто все вот полочки. Ящичков у меня здесь нету. Я подумала, что, я не знаю, как я хочу, что здесь и организовать. И просто куплю тканевые контейнеры, которые просто можно будет выдвигать, по типу ящичка. Вот. Вот здесь еще это уже для коротких вещей. Здесь опять полочки. Опять гири, сколько их там. Вот. И опять же полочки. Опс. Вот. И вот здесь опять куча полочек. В общем, я думаю, что на куче всяких вещей здесь должно непосредственно... Что такое? Все. Что-то там не заезжало. Что-то там не хотела ничего заезжать. Все это я проектировала сама. Делал мне все это мой драгоценный муж. Вот. Так что красотень. Просто красотень. Я в восторге в полном. Вот. Это наш компьютерный стол. Он, правда, уже завален. Вот здесь вот. Нет, вы даже не увидите, здесь есть полочка для процессора. Это кухонный стол к нам переехал, шведская стенка, она, вероятнее всего, в зале потом будет установлена у нас. Вот, здесь вот раковина в кухню. Вот эти две полочки, которые я рассчитывала поставить вот здесь вот повесить, еще там одну и вторую, было решено сюда пришпандорить. Тоже будут книжки, в принципе, мне кажется, нормально. Везде все можно достать. Это наша стиральная машиночка. Вот, это варочная панель, потому что духовку мы утащили перед днем рождения дочери к нам в квартиру, она пока просто стоит, потому что нам нужно было готовить. Духовка, которая прилагалась к квартире при покупке, конечно, вот отвратительнейшая. Вот такая вот раковина, она очень большая, глубокая, я даже вот поднять ничего не могу, вот как-то вот так она выглядит. И, собственно, так... Мне нужно кое-что заклеить в квартире. Так что вот этого товарища мы заберем, жидкие гвозди. Вот здесь, в принципе, из декоративного сделано все. То есть плинтуса везде стоят, все повешено. Вот, нет, здесь не видно. Вот на этом окне тоже. Вот. Сделаны вот такие вот декоративные уголочки, чтобы весь срам окошечный закрыть. Вот. В общем, вот так все это выглядит. Мне кажется, очень хорошо. Ну и висят карнизы. Кажется, это карнизы называются. Гардины турекерки. Вот. В общем, вот так вот у нас сейчас все здесь выглядит. Все уже готово для того, чтобы здесь можно было жить. Но пока нет. Пока это только... Постепенно, понемножку пытаемся приводить все в порядок. Ящички еще постараемся отрегулировать. Что-то вообще не получается. Тяжело. Ладно, это не критичный вообще вопрос. Вот. Это мои мусорные ведра. Я ими еще не пользовалась, но их уже обожаю. Вот. Это у нас здесь уже потихонечку переезжают вещи. Вот эти вот контейнеры я собираюсь поставить в прихожке в ящик и сюда складывать всю химию для ванны, для туалета, чтобы они все закрывались и ставились наверх, подальше от детей. И все, и потихоньку уже начинаю перевозить вещи кухонные. Здесь вот именно для этой квартиры я покупала прекраснейший набор тут с принтом кошек. Заварочный чайник, солонка, перечница.
перечница, а не перечница. Вот, сахарница тоже вроде, ну то, что вот красиво визуально, это доски, они вообще шикарные, я давно таких хотела, вот, ну как шикарные, они мне визуально нравятся, как они функциональны, я не знаю, но я давным-давно услышала, что нужно на каждой доске резать свой вид продуктов, и я всегда пыталась это внедрить, ну блин, забываешь и все, а здесь прям все нарисовано, ну класс же, вот. Здесь у нас весы, противень, там у нас бокалы внизу в коробке, здесь у меня посуда, здесь у меня деревянные столовые приборы. Я хочу собрать, чтобы у меня был столовый как бы комплект посуды деревянный. Вот это вот начало, да, тараканов. Вот, также еще я привезла здесь, да, вот тут вот. Это уже как бы простые стаканы, там тоже бокалы, это столовые приборы. В принципе, я думаю, больше у нас в ближайшее время не предвидится каких-то больших гулянок, и я думаю, пусть это лежит тут. В общем, я потихонечку уже начинаю сюда перетаскивать вещи. Вот, собственно говоря, стиральная машинка, поэтому здесь сейчас существует. Вот. Так что вроде вам все рассказала, вроде все показала. Ну, у меня нет слов, я просто очень счастлива, очень рада, и мне очень нравится. И, конечно, хочется, чтобы это все сделалось побыстрее, привелось в порядок, мы переехали и уже закрыли это, потому что за свои там 30 с копейками лет я, ну, как мне кажется, уже достаточно попереезжала, и пора бы уже сесть. Но как получается, так получается. Я надеюсь, что больше уже мы никуда переезжать не будем, потому что, несмотря на мою мобильность, мне это каждый раз тяжело дается. Любые переезды, любая смена. Но это все равно классно. Это что-то новое, это что-то мое. Ну и, наверное, хорошо, что было все, что было до этого. Какая получилась тавтология. Вот, потому что я знаю, чего я хочу. Я понимаю, что мне уже не обязательно иметь многоуровневый потолок, потому что он был у родителей, и сейчас я хочу просто ровные, матовые, белые потолки. И многие вещи, которые уже, ну, ты попробовал, и знаешь, что это не принципиальный вопрос. Вот. Так что всем спасибо. Пока.